Друзья, в наличии кабина Scania R-серии. Всего неделю, как из Германии. До сих пор Европой пахнет. Пойдем расскажу поподробнее. Мультируль, холодильник и просто безграничное количество ящиков для хранения, а также 2 спальника и автоматический люк. Продается как вся кабина в сборе, так и отдельные части. Если надо, разденем хоть до самого каркаса. По наличию и ценам уточняйте у наших менеджеров. Звоните.